Всем привет, дорогие друзья, с вами как всегда я, Андрей. Сегодня у нас будет обзор на мою достаточно большую самоделку. Это военная мастерская. Собственно, да, вот так она выглядит. Вот. Достаточно большая самоделка. Ну, в принципе, тут вообще легко собирать ее было. Тупо наложил ящики с инструментами, поставил человечков. Разве что вот эту конструкцию, кран, вот этот, который башню может передвигать, его надо было собирать. Вот. Ну, кран может опускаться, конечно, башня Т-62 может опускать. Вот, видите. И поднимать. Тут человечек стоит, чинит ее, что-то там делает. Тут цепь такая. Это датчик какой-то. Тут такая штука, где инструменты лежат. Это ящик еще с инструментами. Бочки там с горючим. Рация и такие нахилки. Дуло от пушки. Тоже человечек чинит. Тут цепь еще раз. Вот. Гусеницы. Вот такие. Вот. Такие гусеницы. И человечек в каске там что-то с ними делает. Походу делом. Такая самоделка получилась достаточно классная. Очень правдоподобно получилось. Ну а на этом у нас все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.